Всем привет, ребята! И в связи с тем, что у меня пушистая собачка, шерсти с нее просто, я не знаю, у меня полквартиры просто шерсти. И заметай, не заметаем, все в шерсти. Хотя мы и в грумером ходим, мы и вычесываемся каждые 3 дня. Все равно вся квартира у меня в шерсти. Короче, в связи с этим я купила себе вот такой пылесос на конкурс. И сегодня у нас, да, видеокобочка. Видите, в самое сердце. Так, вот так у нас все сложено. Я не собираюсь тебя учить! Пошла нахуй! Разберемся. Так, это, я так понимаю, у нас ручка. Вот такая у нас. Похоже на пылесос для машин. Жигули! Похоже на пылесос для машин. Так, может, нам все-таки надо инструкция? Это у нас инструкция. Не надо инструкция. Разберемся. A few moments later. А тут написано все на польском. Инструкция на польском. Я что, польский знаю? Вот такая насадочка. Такая насадочка. Будем складывать по рисунку. О, тут есть на нашем языке. Щух. О, и так стоит ручка, получается, да? О, да, и вот так фиксируется. О, я не дебил. Я не дебил. Да ты что? Установите полов, установите полов, установите полов. Пока он установлен. Что такое половая щетка? Это получается. Давайте проверим. Розеточку. У меня нет розетки. О, вот эта штучка. Давайте попробуем на практике. Вот Левухина игрушка вычистилась от шерсти. Ну вот, если посмотреть, то ну этот плед был полностью у меня в шерсти, я бы сказала полностью. Смотрите, как она вычистила. Все пылесосит, как вы увидели. Респект. Этот пылесос я заказала на Комфи. Заказала его, ну он был там по скидке за 1200, да, он мне обошелся. Хорошая штука. Так что, домохозяйки, берите.